Всем привет, с вами Антон и Данил, поздоровайся! Привет всем! Сегодня я вам буду показывать такую игру, скажи, как ее называется. MLG Bird 420. Да, сейчас мы ее, там... Да. Я уже слился, Антон тоже слился. Ё-моё, что там за мной? Блин, это вот марихуана. Блин, целый какой-то был. Я наркоман. Пацаны, я Соника этого не может быть. Мой друг Соника догоняет как-то. Йоу! Это там чипс ложился. Здорово! Как я грохнулся? Я же нажал. С ума сошел. Да я же опять нажал. Да что ж такое-то? Вата. Я Соника теперь обыгрываю опять. А как? Чё, где? Ай. Ты марихуана. Что это было? Да. Чипсы тут наелся. Опять Соник. Соника обгоняю. Вон она, маленькая баночка. Я какалаху. И это баночка. Что это за человечек? Я хотел в него врезаться. Мы проиграли. Да ладно, мне все равно. Это птичка, да? У меня все время чипсы попадаются. Я же нажимал. Как? Да как так? У меня что, руки-то такие мокрые? Да, я не спец по этой игре точно. Братишка, я тоже. Чувак у меня именно. Братишка, я тоже помогу. Я Соника обогнал. Да я не видел, куда я лечу. Ух ты! Ничего я не хочу покупать. Ой, я Соника обогнал. Я хотел чипсы взять. Да что ж такое-то? Меня телефон снял, пацаны, да бесит уже. Твоего друга сел телефон. Печалька, да? Большая. Молотов! Такая дрянь, когда мы снимаем видео, у меня телефон. Don't blow. Наркоман у меня. Нет! Ну, а на этом наше видео заканчивается.
Всем до свидания. С вами был Антон Данил. Всем Всем пока. пока.